Все ланцероводы заколебались, уже у них там спорта гремят постоянно. Короче, вот в чем причина вот всего этого. Вот сейчас разобрал, хотел ручничок подтянуть. Смотрю, вот, стучит у меня суппорт задний. Вот прям на ходу почти так же точно молотит. Так что вот все, пацаны, знаете, где это все стучит. Вот. Оп, все. Known for doing scandalous deeds, no handling me. And all it ain't the drugs, it's a straight thug nigga in me. I swoop down and cause half. My rapid delivery is automatic, letting niggas have it. I've been labeled as a thug nigga. Since they don't sell my shit to white folks, ship it to the drug dealers. And catch a nigga worldwide, a fucking mob figure.